Ребята, вот сейчас покажу, как установить аудио вместе с Vibra в макросе. Нажимаем макродроид, переходим в макросы, открываем макрос. И вот здесь вот ищем вот именно Vibra. Вот, капча, да? Изначально у вас может быть закрытый, вот так вот будет. Ищем вот такой телефончик Vibra. Вот здесь вот нажимаем на галочку вниз, раскрывается вот эта менюшка. И вот здесь вот вибрация, да? Вот на него нажимаем и выбираем добавить действие выше. Выбираем действие выше, дальше медиа, вот эту вот вкладку, опцию, и вот это вот воспроизвести, остановить звук. Выбираем, и вот здесь вот уже выбираем, как у вас будет звонок, какой будет, да? Вот, у меня, допустим, вот восьмерка стоит, это у меня кукушка. Нажимаем ОК, и у вас добавляется звук. То есть дополнительные опции в макросе, вот такая вот у вас появится. То есть и вибрация будет работать, и звуковое оповещение. Вот и все, ничего сложного нет.